Сьогодні мали зустрічі дуже важливі із керівництвом азійсько польської промислової палати, також мазовецьким воєводством і лідером Варшавської вузівської науки, Варшавським університетом. Мали вагомі розмови щодо поглиблення нашої співпраці і веземо цілий пакет нових проєктів на території області. Це і, звичайно проєкти у переробній галузі, машинобудування, і сфері і нові проєкти у сфері науки для нашої талановитої молоді. Зовнішньо економічні зв'язки. Ми збільшили водини. П'ять разів, а експорт харківських підприємств збільшився в 1,7 разів. Ми бачимо потенціали сьогодні. Час для того, щоб співпрацювати і розвиватися. Це наш шлях. Ми йдемо ним. Спасибо вам за то, что вы нашли время и уделили такое внимание Харьковской области и нашей делегации. Мы действительно очень стараемся для того, чтобы наш регион, трехмиллионный регион, регион промышленный, регион научный, регион, в котором развивается очень серьезно сфера IT, где сконцентрировано очень много научных идей, научных учреждений, и где генерируются эти идеи в промышленность, мог развиваться и находил новые возможности для того, чтобы расти. Одной из таких возможностей мы, конечно, видим Польшу. Мы близки. Да. Близки по духу, близки по традициям, близки по коммуникациям, потому что из Харькова летают прямой рейс да, в Варшаву. Да, да, и нам очень... очень приятно и да. очень здорово, потому что мы этого добивались все вместе, да. и нам это удалось. Да. И мы стали свидетелями, что рейс плотно забит, поэтому да. много очень людей пользуются этими прямыми коммуникациями для того, чтобы обмениваться и бизнес-культурой, и культурными какими-то связями, и научными, и личностными контактами что немаловажно и что очень приятно я думаю что мы должны подготовить в новых этих пространстве площ... oh, uh -huh. бизнеса новые сценарии не такие которые были uh -huh. такие, так это будут потому в секторе BPO да, надо фирма фирма да, No, ale jest u nas drewna, ja U was to, że to melite czeska, ja to Ja duma że to nada, padł wasz ofert na przykład taki, ponieważ u nas brakuje niektórych ludzi Nie ni w niektórych obłastach. Konstrukcji metaliczne Można działać u was. Tam mm. nada dać technologię, techniku, jeśli nada. денег, чтобы муж повысить продукцию. Ну, Потому вечно. что так есть малая продукция, это вот большая стоимость, нет прибыла угу. и самые для всех проблемы. Харьков – это промышленный регион. Металлопереработка там очень развита. Дополнительно к тому, что пан премьер уже вспомнил, есть потребность польских фирм на размещение металлоконструкций для этих ангаров торговых промышленных логистики, логистики, центров, логистики, потом эти станции телекоммуникационные, вышки. Харьков и Харьковская область это как раз та область, с которой самым активным образом ведем это сотрудничество и очень конкретным. Мы сделали в сотрудничестве с вами такой проект по энергоэффективности, где пять граммат у вас были объектом, пани губернатор, наверное, да, не yes. знает это, да. Так что на основании успешно проделанной этой программы мы сейчас вместе с Национальным фондом охраны окружающей среды делаем двухлетний проект, уже касающийся тоже других регионов. Так что очень заинтересованы, чтобы Харьков дальше так активно участвовал в этом проекте. Мы знаем о вашей, пани губернатор, поддержке для всех этих идей, инициатив с Польши.